Здравие тела и ясности ума, дорогие друзья! Сегодня я расскажу о применении препарата куркума длинная в терапевтических и профилактических целях. В качестве основного терапевтического данный препарат применяется при функциональная диспепсия, хронический гастрит, язвенная болезнь желудка, язвенная болезнь двенадцатиперстной кишки, метеоризм, синдром избыточного бактериального роста в тонкой кишке, жировая болезнь печени неалкогольного генеза, хронический холецистит, холангит, остеоартроз, ревматоидный артрит, сахарный диабет второго типа, метаболический синдром, гиперхолестеринемия, гипертоническая болезнь, атопический дерматит, псориаз, экзема, трофические язвы кожи, депрессивное расстройство, тревожное расстройство, бронхиальная астма, хронический риносинусит, хронический бронхит. В качестве составного компонента микстур и терапевтических комплексов данный препарат применяется при следующих заболеваниях: колоректальный рак аденокарциноматозного типа, гепатоцеллюлярная карцинома, рак поджелудочной железы протокового типа, рак молочной железы инфильтративного протокового типа, рак предстательной железы ацинарный аденокарцином, остеопороз, посттравматическая остеодеструкция, хроническая сердечная недостаточность, ишемическая болезнь сердца, стабильная стенокардия напряжения второго функционального класса, ишемическая болезнь сердца, стабильная стенокардия напряжения третьего функционального класса, болезнь Альцгеймера, болезнь Паркинсона, рассеянный склероз. В качестве профилактической терапии куркума длинная применяется при следующих симптомах, состояниях и заболеваниях: хронический гастрит неэрозивного типа, метаболический синдром, сахарный диабет второго типа на стадии предиабета, гиперхолестеринемия, хронические воспалительные заболевания суставов, хронические воспалительные заболевания кожи, функциональные нарушения пищеварения, снижение антиоксидантной защиты организма, хронические воспалительные процессы. Основные фармакологические свойства препарата куркума длинная: противовоспалительная, антиоксидантная, гепатопротекторная, гастропротекторная, холеретическая, желчегонная, антимикробная, противогрибковая, иммуномодулирующая, антиагрегантная, гипогликемическая, гиполипидемическая, гипотензивная, нейропротекторная, антидепрессивная, анксиолитическая, ранозаживляющая, дерматопротекторная, противоопухолевая. В соответствии с фокусными фармакологическими свойствами и доказанной эффективностью, куркума длинная можно применять как замену следующим химически синтезированным препаратам: орбидол, кагацел, амипрозол, пантопразол, симвастатин, аторвастатин, метформин, диклофенак, ибупрофен, нимесулит, клопидогрель, ацетилсалициловая кислота. Дорогие друзья, расширенную информацию об истории применения препарата, его фармакологических свойствах, противопоказаниях, фармакокинетике, фармакодинамике, механизмах действия, биобезопасности, противопоказаниях и дозировках вы можете получить на официальном сайте Азия Биофарм на странице описания данного препарата. Применение препарата в терапевтических целях осуществляется после консультации с лечащим врачом или профильным квалифицированным специалистом. Вы можете задать ваши вопросы по препарату и его использованию в специализированной конференции, а при необходимости записаться на прием к специалисту интегративной медицины. Ссылки в описании к этому видео. Будьте здравы!
и до новых встреч!